В прошлый раз судьи оказались не готовы. Скорее всего, вообще не смотрели, не открывали дело, поэтому они на месяц перенесли. Но за этот месяц, к сожалению, пропал мой адвокат. Очевидно, пошел в АТО. Придется мне самой отстаивать интересы ребенка. Я

Прежде всего огромное спасибо за поддержку, объединения Богдана Хмельницкого, патриотическому народу, который, так сказать, вообще разочаровавшихся во всем безнадежно отчаявшихся людей возвращает к цели. Ну и, конечно, приятно хоть в чем-то. Мы ничего не выиграли. Ребенка все равно воровали. Но, по крайней мере, хотя бы судейский беспредел, судебско-бедский, что они, мы еще должны были доплатить. Бандитам после всего этого, благодаря, очевидно, вашей камере и вашему присутствию, мы остановили.